Я не скажу, что я проводила много сборов. Я вот последний сбор, который был, вот только завершился пару дней назад. И люди жертвуют, нужно сказать. И кто-то жертвует там тысячу гривен, кто-то жертвует пять. И вот когда отправляли пять или десять или двадцать, я честно скажу, плакала, потому что э, ты понимаешь, что, наверное, человек хочет помочь, но это единственное, что он может себе позволить отдать. Вот и. Такие пожертвования, мне кажется, особо ценные. При том, что, конечно, мы были благодарны и тем, кто и тысячу, и больше. И были люди, которые 40 тысяч дали. Большое счастье. К сожалению, сборы, в принципе, у тех людей, которые занимаются сборами регулярно, очевидно упали. И они говорят об этом. Особенно сборы на какие-то крупные штуки, типа дронов, типа, типа вот автомобилей, типа каких-то лазерных прицелов. Вот я зимой пыталась собрать на лазерные прицелы, и все закончилось безуспешно. То есть я один только смогла купить, это не такие большие деньги были. На дронах я поставила крест. То есть я, я, попыталась тоже дроны, вот я эти футболки, с, про что и моя не Одесса, печатала из, из соображений, что вот я сейчас продам их и соберу денег и куплю. Не продала, не смогла собрать просто по просьбе вот, и оставила это большим фондом и более именитым волонтерам. Но э, вот если ты не Катя Нажевникова, которую все знают, то, наверное, собирать все сложнее и сложнее.